Бесшумные, надежные и тактильные. Встречайте! MX-переключатель. Трехпиновый. Подсветка, усиленная с рассеивателем. Стем с дополнительными стенками. Ход нажатия тут средний, около 2 мм. По материалам верхняя крышка из поликарбоната, нижний нейлон. По стему информации нет, но это не особо важно, так как свечи бесшумные. Ну а если вы захотите вскрывать такой переключатель, то наберитесь максимум терпения. Бокс-конструкция уже сопротивляется вскрытию. И если отскакивающий рассеиватель еще можно научиться вставлять обратно, то с защитной крышкой вы точно намучаетесь. Это фирменная защита контактной пластины Каилх, и проблема в том, что здесь она с большой вероятностью откроется вместе с верхней крышкой, а чтобы поставить ее на место, порой уходит куча времени. За тишину нажатия тут отвечает силиконовая прослойка по всему периметру нижней крышки. Для тихого отжатия в верхних направляющих тоже есть небольшие силиконовые вставки. Пружина крайне узкая и буквально держится в основании. Из-за такой посадки в некоторых свечах может быть микрохруст при нажатии. Сама конструкция свеча универсальная и могла использоваться под щелкающие свечи. Только у щелкающих Нави не выпадает пластина и не отваливается рассеиватель, что делает их обслуживание гораздо комфортней. И если кто-то рискнет все же смазывать такие свечи, тогда смажьте основание пружины, направляющие в верхней крышке, и стем с двух сторон. Пружина тут узкая, диаметром около 2,7 мм и длиной 20 мм. Сила нажатия 60 грамм. В общем, свечи в стоке надежные и неплохие. Однако, если вы собираетесь менять пружины или смазывать свои свечи, то крайне не рекомендую рассматривать такой вариант. Свечи на видео не смазаны. Тайпинг на АК-650. Приятного прослушивания!